Вопрос контроля Красного лимана, который является одним из ключевых пунктов укрепленного террористами Славянска. Этот вопрос на сегодняшний момент решен. Турчинов принял решение о назначении главы администрации Краснолиманского района. Это известный боевой офицер, который в этой ситуации обеспечит порядок и э, даст возможность, возможность жителям э, Красного Лимана жить той жизнью, к которой они привыкли обычной жизнью мирного, мирного района. И э, с тем, чтобы военные и силы спецоперации антитеррористической, которые там есть сейчас, э, могли заниматься дальше своей работой, а этот район жить нормальным образом. Спасибо. Что касается Славянска, то здесь, как мы уже говорили, речь идет о полной, тотальной блокировки любых путей выхода и входа из города. Хочу вот вам сказать, вспомнил сейчас, что вчера, чтобы никто ничего не говорил, перед тем, как, это, как, как начинать операцию в Красном Лимане, специальными пушками, специальными снарядами, разбрасывающими листовки, были разбросаны вот эти листовки, предупреждающие жителей Красного Лимана о том, что начинается антитеррористическая операция как нужно действовать, что будет, как будут квалифицироваться люди, которые находятся с оружием в руках, как будут квалифицироваться люди, которые хотят выйти. Здесь описан общий порядок. То есть все, кто в Красном Лимане находился, все знали, как действовать. Я сегодня специально интересовался вопросами, как то мирное население, которое там осталось, вообще воспринимает ситуацию с облегчением.